Здравствуйте, меня зовут Алексей, магазин 1000 печей. Что-то давно не снимал видео, решил немножко наверстать упущенное. Сегодня будет небольшой обзорчик про каминные решетки. На прошлой неделе у нас в ассортименте появилось довольно-таки много различных каминных решеток разных производителей. Конкретно Дюкснов, это Франция, Мегапром. И вот попались, еще не то что попались, а появились в ассортименте у нас и попались мне сегодня под руку каминные решетки фирмы Fireway. Это Россия и Китай. Очень качественно сделаны. Рамка это может быть окрашена. Вот это не окрашена, это из нержавейки, но она есть белые, есть черные, бронзовые, есть латунные, есть под старину сделан, как бы с эффектом старения там патина. Ну, конкретно это из нержавейки рамка. Размер этой решетки 170 на 170. Они есть квадратные, есть прямоугольные, то есть есть из чего повыбирать. И вот эта решетка непростая. Решетка оснащена жалюзи. Вообще решетка вентиляционная для камина нужна для того, чтобы нагретый воздух в коробе каминном выходил в помещение, то есть в комнату, где стоит каминная топка. И, соответственно, нагревал воздух в этой комнате. То есть решетка нужна для правильной работы камина. И вот если решетка оснащена жалюзи, то жалюзи можно открыть и закрыть. Допустим, нагрелся воздух у вас в комнате в одной, и вы хотите, чтобы в одной комнате воздух грелся, а камин продолжал работать, но в другой комнате, допустим, воздух не грелся. Вы закрываете просто жалюзи и все. И воздух туда уже не поступает, нагретый. Вот так вот жалюзи выглядят изнутри. Я открыл их. Вот я закрыл их. Вот так вот это работает. Вот это вот закладная из оцинковки. Решетки устанавливаются в закладную. Видите, делаю одной рукой, не совсем удобно, но тем не менее. То есть монтируется сначала закладная в короб, и потом уже устанавливается решетка. Вот еще есть у меня белая решетка. Но тут можно хорошо разглядеть зернистость вот издалека. Чем меньше зерно у решетки, тем меньше через нее видно. То есть, допустим, там за решеткой у вас нагретая труба до красна от каминной топки. Вот через такую решетку почти ничего видно не будет. Кстати, вот эти решетки, которые без жалюзи у Fireway, они с закладной, а закладная тоже с решеткой. То есть через две решетки вообще почти ничего не видно. Вот за решеткой решетка. Вот не видно вообще ничего. Даже с подсветкой. Если видео понравилось или было хоть немножко полезным, ставьте лайк. Также подписывайтесь на наш канал. Обещаю, будут выходить видео регулярно, и они будут интересные. Спасибо за внимание. До свидания.